Что сделать с вареным мясом и стоя? Из этого мяса я делаю много блюд. А сегодня я решила сделать мясной вкусный и полезный салат. Заправила домашним майонезом. Пошла собрать цветов, а там какая-то пчелка наслаждается. Оказалось, это наш садовник отлынивает от работы и прогуливает. А салат у нас получился очень вкусный. Нам очень понравился.